Всем большое спасибо, что пришли, потому что будет действительно очень интересно. Смотри, значит, чего не достает? Не достает, особенно это заметно в середине, вот этого ощущения в концах пальцев, когда активный конец пальца, он ощущает звук, который он собирается брать. Также не достает интонации фразы. Также неточные акценты, точнее, можно делать их точнее. Вот. Для того, чтобы концы пальцев были активными, да, такими цепкими, тебе нужно представлять звук в голове, то есть конкретно знать, что ты хочешь сказать. Вот смотри, есть у музыканта внутренний слух. Знаешь, что это такое? Когда ты можешь какой-то звук, услышанный извне, у себя в голове воспроизвести. Например, каждый из вас сейчас может у себя в голове представить тембр голоса, допустим, женского оперного, такого красивого. Можете? Вот. Ты можешь? Попробуй. Вот смотри, конкретно. Вот попробуй, сейчас мы перейдем к пьесе буквально через 2 минуты. Вот на звуке соль, например, на конкретной высоте этого звука. Поставить себе конкретную задачу. Представить ее в тембре голоса. То есть, посмотри, сейчас я, например, спою. Да? И ты сейчас в голове после этого попробуй себе представить прямо вот этот звук на этой же высоте. Окей? Давай еще раз. Только представь. Получилось? Вот, теперь возьми. Так, вот что еще. Значит, садись повыше. Еще раз. И смотри, знай просто, что за твое представление в голове, вот тут, который ты представила, отвечает вот эта подушечка пальца, да? То есть вот ты представила звук и взяла его. Давай еще раз.
Напеть тебе? Теперь, смотри, чтобы звук начал петь, ему необходимо движение. Потому что если ты в голове своей представляешь звук так, собственно, у тебя будет такая игра. Такая. И не будет вот этого полета, не будет вот этого движения, жизни, звука. Он может жить. Благодаря чему? Благодаря тому, что ты в своей голове можешь его растягивать вправо или влево. Вот, например, я тебе сейчас спою, вы можете все услышать это прекрасно, и на инструменте это тоже будет, когда я сейчас покажу. Я сейчас спою звук и направляю его движение, ну, к вам это будет влево, наверное. Смотрите. В эту сторону, в другую. Мало того, что ощущается разница, да, вы еще внутри чувствуете, что у вас связки по-другому ходят, хотя вы поете на одной и той же ноте. То есть вы вот... И вот он уже начинает жить. Так вот сейчас попробуй петь умеешь, Маша. Умеешь, все умеют. Вот спой вот эту ноту сейчас сама. И попробуй вот как бы направить звук вот сюда, вот, к зрителю. А ты пробуй, не волнуйся. Не получится первый раз, получится второй. Угу, давай, еще разочек. Угу. А тебе дыхание хватит подольше чуть-чуть? Держи. А ты знаешь, что тебе было проще, как бы, ты не бойся свой голос. Ты представь, вот, что певица красивая, и вот сразу сначала представь, как бы она вот спела. Таким красивым таким звуком. С акустикой. Угу. Куда сейчас направляла звук? Туда. Теперь попробуй вот так обратно. О, так, давай еще раз. Еще раз. А теперь попробуй в голове у себя то же самое представить. Вот как ты сейчас пела, вот этот звук. Получается? Получается, да? Маша, тогда смотри. Вот, как я уже сказала, за наше представление этого звука отвечают концы пальцев, при котором они становятся умными. А вот за вот это движение и певучесть этого звука отвечает запястье. Причем сейчас буду говорить вещь, ну, которую, в принципе, никто не говорит, но она очень эффективна, но мне почему-то никто не говорит. Что запястье, понятно, она должна быть вот чуть ниже вот этой кисти, да, может, ты слышала, ну, известно. Вот. Но мало того, что оно должно быть ниже, оно еще должно быть певучим. И вот оно становится певучим благодаря тому, что оно вот движется согласно твоему представлению о движении звука. То есть вот ты представляешь, допустим, сюда, и ты берешь звук, делаешь и запястьем ты делаешь вот такую вещь. И звук он начинает петь. Либо в эту сторону, либо, значит, туда, допустим. То есть он перестает быть прямым. Вот. Вот сейчас попробуй где. Представь сначала звук. Вот если можно, вот сможете загадать, что это надо будет потом в течение урока, чтобы ты видно было. Попробуй, значит, еще ниже. Еще ниже руку, побольше распусти палец, потому что, смотри, ну, просто чисто визуально, да, чем больше площадь пальца, тем тебе легче будет передавать свое представление на звуки. О, звук запел, молодец. Теперь важное замечание, последнее, которое относится к какому-то поющему звуку, да, то, что локоть при этом должен стоять на месте, потому что часто происходит? Вот, ну, я часто замечала такое, вот вместо того, чтобы работало запястье певучее, начинают работать локти. Получается вот такая игра, как бы музыкальная, но вот на звуке
принципе, мало чем вот конкретно он отражается. То есть, когда вы берете звук, локоть обязательно должен стоять на месте. Таким образом, запястье вынуждено работать, научиться самостоятельно. Оно вынуждено научиться быть гибким. Вот так просто, вот так ходить.